Сейчас у нас 6 утра. Мы идем на море встречать рассвет. Так, выходим уже на пляж. И тут на пляже, смотрите, никого нету. Пляж пустой. Не смотрите на эти зонтики. Это зонтики тут уже стоят давно. И хозяева их неизвестны. Сейчас проверим водичку утром. Смотрите, утром она кристально чистая. Парное молоко. Посмотрите, какая она прозрачная утром. Зашли в кафешку позавтракать, заказали себе кофе, капучино и вот такие вот блинчики. Блинчики с медом и с таким инжирным вареньем. Кафешка называется Одиссей, оставили им тут отзыв, нам все понравилось, рекомендуем. Остановились мы в Борще. Саранду, заселились, еле нашли наш отель. И сейчас я проведу маленькую экскурсию по нашему отелю. Вот такой у нас большой холл. Сейчас заходим. Здесь у нас комната с такой большой кроватью. Зеркало есть, тумбочка. Выход на балкон. Есть такой вот большой шкаф, 2 тумбочки. Сейчас покажу еще одну комнату. Вот вторая комната. Тут у нас обеденный стол, есть диван, 2 кровати, кондиционер и вот такой вот выход на балкон. И там у нас вон море. Сразу у нас отель на первой линии. Также тут есть еще кухня. Есть холодильник, умывальник, плита. Но работает только электрическая, газовая не работает, газа тут нету. Есть кастрюли, посуда, все для готовки. И сейчас покажу еще ванную комнату. Такая ванная комната с туалетом, душ такой, правда без занавески, умывальник и есть еще стиральная машина. И вот такой вот огромный номер, обошелся нам 135 евро за 3 ночи. Это за все. Площадь этих апартаментов 80 квадратных метров. Еще в этой комнате есть вот такое окно. Сейчас мы откроем, посмотрим на вид. Открываем. Вид на соседний отель. Вон там внизу ходят люди. И вот там вид на море уже. А вон там внизу вон беленькая машинка. То мы припарковались. Хорошо из окон видно и машину, и море. Заехали в Саранде в ресторан пообедать, взяли креветки, греческий салат, кальмары и креветки под сырным соусом. Еще взяли литр вина. Сейчас все будем кушать, пробовать. Пообедали мы вот с таким вот видом на Ионическое море. Это все Ионическое море, там куча отелей, там дальше пляжи. Такой классный обед нас взяли 2900 лек. Ресторан, вот название. Олимпия, Ласка. Вместе с чаевыми оставляем 3300. Вот так вот выглядят албанские леки. Такие вот прикольные. Новые пластиковые деньги. И ресторан называется ресторан-бар Онежми. И вот такой там вход. Спускайтесь по этой лесенке вниз. И там можете вкусно покушать морепродукты. Рекомендую. А мы сейчас идем в обменник поменять евро на леки. Курс
122 лека за 1 евро. Так, считаем. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 и Мелочь. полтинничек сверху. Так, а сейчас покажу вход в наш отель. Вот заселились в том отеле. Написано Saranda Rooms number 69. Сейчас заходим. Так, вот приехал лифт. Ага, тут уже кто-то есть. Дальше нажимаем 5-й этаж. Закрываются двери. Оп. И поехали. Оп. Открываем. Так, такой просторный холл. И вот вход. Ага, закрыто. Все, мы переоделись и отправляемся на пляж. Так, вышли из отеля, и пляж сразу здесь, туда вот вниз спускаемся, и там пляж. Пляж в Саранде такой галечный, вход более-менее нормальный, но дальше начинаются камни. Водичка прозрачная. Видите, большие камни. Нужно быть аккуратным. Купались, все. Водичка классная, теплая, прозрачная. Нам понравилось. Заход, конечно, такой не сильно хороший. Где-то есть большие камни, но народу много. И идем туда вот, в наш номер, поднимаемся по ступенькам и туда на 5-й этаж в наш номер. И вот вход на этот пляж, называется Aloha Beach Bar. И там сразу пляж и лежаки. Сейчас еще пройдемся, прогуляемся, посмотрим на другие пляжи. Зашли на еще один пляж в Саранде, называется Лаонда. Тут бесплатная парковка и за лежаки 500 лек. Пляж тут такой с мелкой галькой. Чуть дальше такая покрупнее. Водичка прозрачная. Ну и тут намного поспокойнее, чем на предыдущем пляже. Не так играет музыка. И больше людей с детьми. Вот так вот выглядит пляж. И вот это все вдоль побережья, это все пляжи. Там основная набережная с большим пляжем. В отличие от Ксамиля, где уютные маленькие бухточки, тут один большой пляж, поделенный кафешками на небольшие пляжи. Вышли прогуляться на вечернюю набережную Саранды. Справа от нас море, дальше там отели. По левую сторону вот такие вот большие пальмы. Дальше там через дорогу ресторанчики есть. Дальше там ресторанчики на воде, можно посидеть, поужинать. Зашли поужинать в ресторан, называется Дельфини Тетово. Сейчас закажем себе 2 пиццы. Вот такие вот цены. Маргарита стоит 450 лек, неаполитанская стоит 600 лек, 4 сыра стоит 800 лек, фокаччо стоит 400 лек. Будем заказывать тоно с тунцом и фруто ди маре. Принесли вот такие вот 2 пиццы. Одна и вторая. Можете сами видеть. Вот такой вот размер пиццы. Сейчас попробуем на вкус. Кушаем вот с таким вот видом на улицу. А с другой стороны, вот там вот море. Покушали на 2300 лек. Это примерно 20 евро.
Одна пицца 800 лек, вторая пицца 750 лек и 3 бутылочки пива 750 лек. Было все очень вкусно, особенно пицца с морепродуктами. Рекомендую.